Подрал с кем? С кем ты подрешь? Да пожалуйста. Так, почему не в душе? Я для вас с Шариком специальный шампунь купила. От Блох. Окрашивающий. Это же мой. Вот именно, Маргарита Егоровна. Потому что неправильно это котов шампунем мыть. Матроскин, здорово ты посидел. Хм, а я вот сегодня ни минуты не сидел. Не то, что некоторые. Ой, Шарик, не до тебя сейчас. У меня из-за этого шампуня все полоски пропали. Подумаешь, полоски. У меня вон шерсть каждый год линяет. И то я не скулю. Тебе не понять. Меня потому и прозвали Матроскиным, что я полосатый был. А теперь... Кто я теперь? Он еще жалуется. Да о таком цвете каждая артистка мечтает. А мне чем мыться, если ты весь шампунь на себя извел? Придется идти за новым. Мурка, коробка моя! Ну куда, куда ты? Дай! Все пропало! Коровки мои меня не узнают! Да ладно, Матроскин. Может, все еще не так плохо? Вот именно, дядя Федор, все еще хуже. Я не просто полоски потерял, я самого себя потерял. Таба-таба. Говорила мне мама, не ешь просроченные сосиски, сынок. Вот теперь и мерещится всякая гадость. Вот не пойму я, чё он так убивается. Если б я вдруг белым стал, так я бы об этом в своем блоге рассказал. А давай мы в твоем блоге про Матроскина расскажем. О! Слышь, Матроскин, тут подписчики просят тебя в прямом эфире показать. В каком эфире? Здрасте. Здрасте всем. Вот он, наш Матроскин, который поблеблел, то есть побелел. Матроскин, смотри, твоя фотография всем нравится. А еще тут пишут, что теперь тебя можно называть Снежком или Творожком. Маргарита Егоровна, какая приятная встреча! Чё-то полосатого давно не видно. Можно я пока его корову возьму? А то мне большую партию посылок развести нужно. Да хоть всех забирайте, Игорь Иванович. Ну-ка, иди сюда. Гуля-гуля-гуля. Это кто еще? Ну-ка, брысь отсюда! Матроскин я, и я своих коровок в обиду не дам. Батюшки, да вы без полосок, как письмо, без адреса. А коровы ваши по всему Простоквашино шастают. Не по инструкции это. Мои коровки, товарищ Печкин, могут гулять там, где им вздумается. Понятно вам?
чё ж тут не понять-то? То-то же. Ого, Матроскин, как ты его, по-матроскински? Узнала, Мурка моя меня узнала. Это потому, что я снаружи белый, а внутри полосатый. Так, я не поняла. Так это подписчики захотели?